Кто из вас не кашлял? Довольно частый симптом многих простудных заболеваний. И дело в том, что большинство людей несерьезно относятся к этому симптому, поэтому болезнь переходит в хроническую форму. Есть еще одна проблема – недостаточная, неправильная диагностика кашля. В результате развивается хронический бронхит, хобл, бронхиальная астма, пневмония, особенно у детей. Сегодня я вам подготовил хороший обзор, мы разберем алгоритм диагностики кашля. Итак, что такое кашель? Это защитный рефлекс, направленный на очищение бронхов. И первое, с чего бы я начал, это то, что сопли никогда не вызывают кашель. Это довольно частое заблуждение. К сожалению, к моему сожалению, его транслируют многие врачи. У вас сопли текут по задней стенке глотки, поэтому вы кашляете. Или сопли раздражают заднюю стенку глотки, вызывая раздражение, поэтому вы кашляете. Я не просто так с этого начал, потому что в таком заблуждении кроется серьезная опасность. Нераспознанный кашель, а кашель всегда идет из бронхов, всегда идет из легких. Это значит нераспознанный бронхит, бронхопневмония, которая может привести к бронхиальной астме. Поэтому я и своим пациентам, и вам в том числе в самом начале хотел бы объяснить, почему это неправда, почему это заблуждение. Дело в том, что если вы посмотрите на анатомию глотки, то в гортаноглотке, это нижние отделы глотки, имеется надгортанник. Надгортанник рефлекторно, неподвластно нашей воле, он закрывает вход в гортань. Гортань продолжается в трахею, а трахея продолжается в крупные бронхи, бронхи на средние, мелкие и так далее. И все это легкое. Кстати, попутно замечу, многие пациенты говорят, а у меня из бронхов все спустилось в легкие. Это не совсем правильно, потому что легкое – это один орган. Нет отдельного органа такого, как бронхи, нет отдельного органа такого, как легкое. Легкое – это как дерево, которое состоит из ствола, веток, листвы. Мы его называем дерево. Или почка у нас состоит из клубочков, паренхимы, лоханки. Мы не говорим, что лоханка – это отдельный орган, клубочки – это другой орган. Мы называем это почка или печень с гепатоцитами, с протоками желчными. Мы это называем печень. Поэтому легкое – это парный орган, в котором есть крупные бронхи, мелкие бронхи, средние бронхи и альвеолы, самолегочная ткань. А в целом это один орган, называется легкое, чтобы не было путаницы. Поэтому продолжаем. Так вот, те сопли, слизь, гной, которые стекают из носа в глотку, они никогда не попадают вам в трахею, потому что надгортанник рефлекторно, как только что-то появилось в гортани, в глотке, надгортанник сразу схлопывается, мгновенно, доли секунды. И эти сопли мы проглатываем. Представьте, в полости носа в сутки вырабатывается 500 мл слизи. Мы не захлебываемся. Это в норме у здорового человека. Эта слизь нужна для того, чтобы увлажнять вдыхаемый воздух, очищать. И в этой слизи наиболее качественно проявляется мукоциллярный клиренс, реснички, которые двигают эту слизь кзади. Поэтому большая часть слизи, конечно, испаряется, увлажняя вдыхаемый воздух, а остальная часть, она просто ресничками вместе с мусором, приклеенным к муцину, белку, все это двигается кзади и по задней стенке проглатывается. Так устроена наша носоглотка, полость носа и носоглотка. То есть все, что попадает в глотку, летит в пищевод, но не в трахею. Еще одно заблуждение. Многие пациенты говорят, что из-за моего насморка сопли стекают в бронхи, и я откашливаю мокроту. Это грубое заблуждение, потому что если бы туда бы все бы стекало, как в помойную яму, человек бы не доживал до первого года жизни, потому что и грудное молоко, и вода, все бы попадало бы в бронхи, и человек бы погибал от аспирационной пневмонии. Поэтому давайте сразу определимся, что бронхи
это то святое место, куда ничего, кроме воздуха, ну, может быть, пыли, микробов, которые присутствуют в этом воздухе, не попадает. Никакие сопли, никакая слизь, никакой гной в бронхи не попадают. И кашель от этих соплей, которые текут по задней стенке, не возникает, потому что в задней стенке нет кашлевых рецепторов. Они есть в гортани, ниже надгортанника, в трахее, в бронхах, и только их раздражение будет провоцировать кашель. Но некоторые пациенты замечают, мол, доктор, но у меня же насморк. Вначале появился насморк, а через 2-3 дня появился кашель. Все же очевидно, все просто. Сопли стекли в бронхи, я их начал откашливать. На самом деле все по-другому. Дело в том, что инфекция действительно сначала попадает в полость носа, а затем 3 способами. Это воздушный, гематогенный, с током крови, лимфогенный, с током лимфы, отправляется вниз. Все идет сверху вниз. Это просто логическое продолжение болезни, когда инфекция распространяется не через мокроту, которая залетела в бронхи из пазух носа с соплями, а с воздухом, с кровью, с лимфой распространяется вниз. И через 3-5 дней появляется кашель как результат любой простуды. То есть, еще раз повторяю, кашель – это рефлекторный акт, направленный на то, чтобы очистить бронхи. Зачем нужно очищать бронхи? Ведь не всегда там есть мокрота, к примеру. Поэтому давайте определимся, что происходит, когда у человека развивается кашель. Если вы не вдохнули огромное количество пыли, сажи, и это не рефлекторный кашель, который возник просто из-за контакта острых, пахучих, пыльных каких-то веществ, при воспалительном заболевании, а именно такое мы разбираем, кашель возникает за счет сужения бронхов. Воспалительный процесс – это всегда приток крови, приток лимфы, то есть за счет этого слизистая набухает и увеличивается в объеме. Далее, слизистая уплотняется за счет инфильтрации. Инфильтрация – это когда иммунные клетки из крови, лимфы проникают в саму ткань, как бы инфильтрируя. Таким образом, ткань уплотняется. Поэтому, когда слизистая бронхов за счет полнокровия, за счет притока лимфы, инфильтрации разбухает, уплотняется, просвет, а это же вокруг, по кругу, просвет начинает сужаться. То есть был просвет такой, стал просвет такой. Таким образом, легкое как бы рефлекторно пытается прочистить каналы, прочистить трубочки. Появляется рефлекторный кашель. Даже когда еще нет мокроты. Это катаральная стадия, острая стадия. Первые 3-5 дней. Затем наступает эксудативная стадия. Когда появляется эксудат, он может быть слизистым, слизисто-гнойным или гнойным. То есть мало того, что просвет суженный, так внутри еще и образуется мокрота. И эта мокрота, она уменьшает проходимость бронхов. И бронхи пытаются рефлекторно прокашляться. Если мокроты мало, кашель может быть единичным. Если мокрота вязкая, густая, она как струны натягивается внутри поверхности бронхов. И если мокрота активно забивает просвет, кашель будет приступообразный. Таким образом, кашель – это всегда акт, направленный на продувку, очистку бронхов. Еще одна причина появления кашля, даже когда нет мокроты, и даже когда катаральная стадия не настолько сильно развилась и нет набухания слизистой оболочки, это эрозии. Любой воспалительный процесс сопровождается эрозиями. Медиаторы воспаления – это такие иммунные, биологически активные вещества, направленные, это вещества нашего иммунитета. Их действие направлено на то, чтобы разогнать воспалительный процесс, как катализаторы. Они усиливают воспаление, они повреждают ткань, через которую легко проникают иммунные клетки. Вот тогда, когда начинается инфильтрация. То есть иммунные клетки как бы пропотевают ткань, уплотняя ее. Так вот эти эрозии, они являются как бы такой микротравмой слизистой оболочки. И слизистая оболочка бронхов становится чувствительной. Поэтому даже вдыхание обычного чистого воздуха раздражает. А учитывая, что просветы бронха сужаются,
и воздух протискивается. Ведь объем вдыхаемого воздуха должен быть тем же самым, что и до болезни. Поэтому человек, он все равно будет активно дышать. И если раньше частота дыхания была одна, 14, 15, 18 раз в минуту, то когда у человека развивается бронхит, частота дыхания увеличивается до 20-25 раз в минуту. Это называется уже одышка. Человек часто дышит, потому что через эти узкие трубочки он не получает должного объема воздуха. Он должен надышаться. То есть проходимость воздуха начинает увеличиваться, и через суженные просветы скорость воздуха увеличивается, воздух как бы протискивается через узкие трубочки, еще больше раздражая слизистую, вызывая рефлекторно кашель. Ну а перед тем, как мы перейдем к таблице, я все-таки подведу итог вышесказанного. Кашель не возникает из-за соплей. Кашель – это всегда акт, направленный на очистку бронхов. Кашель возникает всегда, когда есть воспалительный процесс в бронхах, либо в легочной ткани, но это уже пневмония. Итак, сейчас мы переходим к таблице. Я постараюсь подробно расписать, какой вид кашля, характеристики кашля и ваш алгоритм обследования при этом симптоме. Итак, мы с вами определили, что кашель всегда идет из бронхов. Какие виды кашля? Значит, кашель может быть сухой, кашель может быть влажный, кашель может быть единичный. Ну, редкий единичный, пусть это будет один вид, единичный, поэтому он и редкий. Кашель может быть приступообразным. Кашель может быть дневным. Кашель может быть ночным. Это, как бы, скажем, такой формат схемы, но дело в том, что иногда кашель может быть единичным, он может быть дневным, он может быть ночным или приступообразным, может быть сухим, приступообразным, влажным. То есть между собой эти варианты могут пересекаться. Но у нас есть некая схема, из которой мы выходим, нам будет легче потом ориентироваться. И еще выделим свистящий кашель. Ну, скажем, такого нет в медицинской практике, но мы его все равно обозначим. То есть это, скорее всего, из обихода людского, но так как у нас мы не на лекции, я для людей это говорю, поэтому мы выделим свистящий кашель. Итак, какой ваш алгоритм действия? Если вы кашляете больше 5-7 дней, если кашель начинает затягиваться, усугубляется, усиливается по интенсивности, по силе, появляется мокрота, сейчас все обговорим, дневной, ночной, первое, что вы должны сделать, это не в аптеку бежать за отхаркивающими средствами, потому что отхаркивающих средств много и у всех разные действия. Потому что средства от кашля при сухом не подходят при влажном и наоборот. И если вы используете средства при сухом кашле, при приступообразном, могут навредить. Ну, то есть этим должен заниматься врач. Потому что вы можете, если у вас обструкция, представьте, бронхи сужены, а вы усилили секрецию слизи. У вас там густая вязкая мокрота, бронхи и так забиты. Плюс вы добавили туда свою слизь жидкую, препараты, которые начинают усиливать работу бакаловидных желез, секретировать слизь. Вы еще больше забиваете бронхи, вы получите одышку, обструкцию, скорую помощь. Поэтому, еще раз повторяю, если кашель больше 7 дней, вы бежите не в аптеку, а вы идете к врачу. Либо к терапевту, либо к пульмонологу. Врач. Итак, алгоритм врача при разных видах кашля.
Итак, врач, ну, понятно, он послушает ваши жалобы, вы расскажете, как долго болеете, чем лечились и прочее. И врач обязательно послушает ваши бронхи. Называется это аускультация. Если у вас сухой кашель, вот здесь внимание, у вас начальная форма болезни, сухой кашель без мокроты. Давайте сухой и единичный мы объединим. У вас будет просто жесткое дыхание. Либо нормальное, либо жесткое дыхание. Вот здесь я бы хотел обратить ваше внимание, врачи часто говорят, у вас чистое дыхание. Бегите вон. Чистого дыхания не бывает. Вообще нет такого понятия, нет такой характеристики чистое дыхание. Потому что врач закладывает в эту формулировку, непонятно. Но очевидно, что это дыхание без хрипов. Я так логически догадываюсь. Есть дыхание везикулярное, это нормальное. Есть дыхание жесткое, есть дыхание ослабленное и есть дыхание с хрипами. Хрипы могут быть сухие, влажные, мелко, крупнопузырчатые, ну неважно, хрипы. Чистого дыхания не бывает, потому что дыхание без хрипов может быть как при сухом кашле, при приступообразном кашле, ночном кашле, а ночной кашель – это чаще всего пневмония. То есть сухой кашель без хрипов может давать, ну скажем так, чистое дыхание при довольно-таки уже серьезном диагнозе. Поэтому я ярый противник вот этой формулировки, а часто слышу от пациентов, они перетранслируют от врача. Меня врач слышал, сказал чистое дыхание. Нет чистого дыхания. Есть везикулярное, жесткое с хрипами или ослабленное. Так вот, при сухом кашле врач услышит либо нормальное, если вы болеете 5-7 дней, либо жесткое дыхание. Что такое жесткое дыхание? Это когда вы меня слушали, и я вам рассказывал, что бронх сужается в просвете. Воздуху тяжело протиснуться через суженный просвет. Плюс сужение происходит за счет отека и инфильтрации, набухания слизистой. В норме бронх – это не пластиковая трубочка. Это довольно эластичная структура, которая состоит из хрящей, мягких тканей, слизистой, мышц. Когда воздух проходит через здоровые бронхи, здоровые эластичные бронхи, они амортизируют проход воздуха. Воздух в большом объеме прошел, бронхи амортизируют. Поэтому дыхание мягкое, как бы везикулярное. Но когда бронх воспаляется, стенки уплотняются, действительно превращается как в пластиковые трубки. Поэтому воздух проходит с шумом. И мы слышим жесткое, грубое дыхание. Это уже признак бронхита. Оно чистое, но это уже признак бронхита. Далее. Влажный кашель. Влажный кашель возникает, потому что примешивается патологическая слизь. Или гной, или слизисто-гнойное содержимое. То есть мокрота, которая булькает. Она либо как струны, если она густая, либо она в виде таких крупных капель, если она жидкая. И когда воздух проходит, происходит такая вибрация. Мы это слышим как хрипы. Врач услышит хрипы. Вот здесь как раз он не скажет вам, что оно чистое, потому что хрипы. Когда еще врач услышит хрипы? Возможно, когда приступообразный кашель. Хотя приступообразный кашель может быть и также при сухом кашле, если преобладает отек, набухание, то есть еще нет эксудативной стадии. При приступообразном кашле легкое пытается продуть трубочки. Ему не получается откашлять густую мокроту, либо сильный отек, когда мокроты еще нет, но отек настолько сильный, просвет настолько суженный, что организм отчаянно пытается продуть эти бронхи. И кашель становится серийным, то есть 3, 5, 7 раз человек не может прокашляться, не может остановиться.
Приступообразный кашель, он может быть как жестким, так и с хрипами. Далее, единичный кашель, мы его отнесем к сухому. Тут может быть как жесткое дыхание, так и хрипы. Особенно если пациент уже выздоравливает, на стадии выздоровления уже отходит мокрота, и следы мокроты могут создавать легкий хрип. Дневной кашель оставим без внимания. Здесь разные варианты. Он может быть как приступообразным, как единичным, влажным или сухим. То есть дневной кашель, он может быть всеми видами вышеперечисленными. Поэтому оставим здесь все то же самое. Но важно заметить, что дневной кашель, он больше присутствует при бронхите. А вот когда речь идет о пневмонии, чаще всего появляется ночной кашель. Старые пульмонологи еще говорили, что бронхи кашляют днем, а легкое кашляет ночью. Подразумевая, что легкое как легочная ткань. То есть воспаление альвеолярной легочной ткани – это есть пневмония. Поэтому если у вас ночной кашель, то обязательно нужно либо исключить, либо подтвердить пневмонию. При ночном кашле чаще всего если это пневмония, мы можем услышать даже нормальное дыхание. Или мы услышим жесткое дыхание. Или мы услышим хрипы. То есть это то состояние, когда нужна более детальная диагностика. Сейчас в следующих графах будем определяться. Свистящий кашель. Это кашель, когда человек кашляет с таким свистом, с подхрипыванием. Это как раз когда есть и густая мокрота, и влажная мокрота, и при кашле эта мокрота пытается выйти, но за счет того, что она натягивается в такие струны, появляется такой резонирующий, свистящий звук. Поэтому здесь однозначно врач услышит только хрипы. Что делать дальше? Конечно, врач, послушав вас, назначит вам общий анализ крови. И я это тоже сделаю. Общий анализ крови. Но хорошо, если врач назначит вам еще анализ на специфическую легочную инфекцию. Это хламидия пневма и микоплазма пневма. Хламидия пневмония, микоплазма пневмония. То есть не путать с половыми хламидиями микоплазмы. Те передаются половым путем. Легочные, воздушные, пневма не от слова пневмония, а от слова воздух, воздушные. То есть заражение происходит воздушно-капельным путем. И чаще всего хламидийно-микоплазменная инфекция легких приводит к хронизации бронхита и даже развитию бронхиальной астмы. А если при хламидии микоплазме развивается пневмония, такую пневмонию мы считаем атипичной. То есть она протекает вялотекуще, длительно, без ярких выраженных клинических симптомов. Это вообще характерно хламидийной микоплазменной инфекции, даже в урогенитальном тракте. Но прогноз плохой. Всегда, чаще всего развивается бронхиальная астма, либо хронический обструктивный бронхит. Анализы. Общий анализ крови и хламидия микоплазма. Что мы еще сюда добавим? Если у человека есть мокрота, то желательно эту мокроту сплюнуть. Как произвести забор мокроты? Многие пациенты не умеют отхаркивать мокроту, то есть они откашливают, кашель влажный и тут же ее проглатывает. Это очень хорошо видно на этом макете, когда мокрота вылетает из трахеи, не хватает силы, в силу анатомии или неспособности это сделать, мокрота не вылетает через рот, а она попадает в гортаноглотку и сразу проглатывается в пищевод. В таком случае забор мокроты взять не получится. Тем не менее, те пациенты, которые могут отхаркнуть мокроту, но не получается,
можно помочь тем, что вы с утра, а мокроту надо брать с утра, то есть зубы не чистили, воду не пили и не ели. Встать под горячий душ, прогреть хорошо спину. Если есть кто-то дома, который вас поколотит по спине между лопатками, такими вот поступательными движениями, простучать легкое для того, чтобы отлепить густую мокроту от стенок бронхов и покашлять. Покашлять в баночку. Пластиковая баночка, как для мочи, то же самое. Но когда вы собрали эту мокроту, вы ее закрыли, если зимой, то нужно положить во внутренний карман в теплое место, чтобы не на холоде, и в течение 2 часов отнести в самую ближайшую лабораторию. Любая лаборатория, все делают одинаково, отдать на посев. Пациенты всегда спрашивают, а на что берем посев, на какую бактерию? Нет такого анализа на конкретную бактерию. Есть микробиологическое исследование слизистых из носа, из горла, мокроты на флору и антибиотикочувствительность. Здесь обязательно пометочка. Антибиотикочувствительность может быть базовая, этот анализ стоит дешевле, и часто пациенты делают такой анализ подешевле. А есть расширенный спектр антибиотиков. Советую делать расширенный, потому что в базовом там будет 3-4 антибиотика, и, как назло, они будут резистентны к этой бактерии. Это раз. Во-вторых, не всегда в аптеках есть те антибиотики, которые есть в этом списке. Поэтому, если список больше, у вас больше есть выбор и варианты. Поэтому, первое, что мокроту на посев, на флору. Желательно добавить еще и грибы, потому что бывают патогенные грибки, и их часто упускают. И антибиотикочувствительность расширенную. Достаточно этого количества, посев пишу, для того, чтобы на первом этапе хотя бы определить, что с вами происходит. Теперь, что касаемо результатов анализов, интерпретировать я не буду. При каждом заболевании варианты могут быть разные. Это еще на целый час. Это первая причина. Вторая причина, дабы вы не занимались самолечением. Простите, но здесь эти результаты должен интерпретировать врач. Что вы увидите в анализах? По общему анализу крови, он у нас черным цветом, поэтому возьму черный фломастер, мы увидим высокое СОЭ. СОЭ – это признак активного воспалительного процесса. Особенно, если речь идет о пневмонии и ночном кашле. Но это чуть дальше, потому что дальше будет рентген-диагностика. Между прочим, СОЭ, наверное, все знают, это скорость оседания эритроцитов. По СОЭ мы определяем, насколько выражен воспалительный процесс. Если это пневмония, чаще всего СОЭ повышенное. Лейкоциты. Лейкоциты – это изменение лейкоцитов в ту или иную сторону. Опять же, пусть врач интерпретирует, потому что, допустим, лейкоцитоз, когда много лейкоцитов, это одна ситуация. Лейкопения – это другая ситуация. Поэтому я буду говорить так. Изменение количества лейкоцитов – это бактериальная инфекция. Нейтрофилы, гнойные тельца – признак гнойного процесса. Моноциты. Изменение их может быть в результате как вирусной, так и бактериальной инфекции. А вот лимфоциты, особенно лимфопения, понижение, это говорит об остром вирусном процессе. Опять же, давайте не будем плюс-минус, просто изменение лимфоцитов в ту или иную сторону, либо лимфоцитоз, либо лимфопения, это признак вирусной инфекции. Таким образом, по банальный общий анализ крови может дать нам ответ. Бактериальная инфекция, либо это вирусная инфекция, либо это вообще аллергический процесс, если мы увидим эозинофилы. Вот так, стрелочка, вот такой набор мы можем узнать по простому анализу, который делается тут же, в этот же день или уже на следующий день. И когда вы приходите к врачу с общим анализом, врач уже понимает, с чем имеет дело. Если хламидино-микоплазменная инфекция нашлась, это тоже к врачу, потому что здесь нужна очень хорошая, грамотная антибактериальная и противовирусная терапия. А посев опять зависит от того, что там выросло. Если это золотистый стафилококк, или клепсиела пневмония, или гемофильная палочка, или стрептококк пневмо, это одна история. А если это синегнойная инфекция, синегнойная палочка, это уже
немножко другой процесс. Здесь нужно внимание грамотного инфекциониста. Далее. Что врач назначит в случае, если у вас ночной кашель? Давайте так его обведем. Сюда поставим. Если у вас приступообразный кашель, выделим сюда. Если у вас свистящий кашель, ну и добавим сюда влажный кашель. Немного испортил, но мы это прошли, поэтому для того, чтобы далее все понимать, идем дальше. Рентген-диагностика. Она нужна обязательно в случае, если кашель идет с мокротой. Обычно это 2-3 недели. Влажный кашель, затянувшийся. Если вы покашляли неделю, максимум 2, откашляли мокроту, выздоровели, то все хорошо. Если больше 2 или 3 недель, нужно делать обязательно рентген-диагностику. Приступообразный кашель – это признак обструкции. Нам нужно исключить пневмонию. Ночной кашель – тоже исключить пневмонию. Свистящий кашель – мы исключаем обструктивный бронхит. Рентген-диагностика подразумевает под собой 2 вида. Либо это просто рентген грудной клетки, либо это компьютерная томограмма. Ну, после ковидных времен все знают, что такое компьютерная томограмма, поэтому в зависимости от той ситуации, с которой мы имеем дело, мы назначаем либо обзорный рентген или обзорная рентгенограмма грудной клетки, либо компьютерная томограмма грудной клетки. Понятно, что если мы подозреваем пневмонию или бронхопневмонию, то врач обязательно назначит КТ. Поэтому в случае, если дело обстоит с ночным кашелем, это будет КТ. Если приступообразный кашель, это будет рентген или КТ уже по ситуации, в зависимости от того, что мы видим по СО, лейкоцитам и лимфоцитам, потому что мы исключаем вирусную пневмонию. Если идет речь о влажном кашле, достаточно сделать обычный рентген, но для того, чтобы исключить тоже пневмонию, потому что влажный кашель – это не только эксудативный обструктивный бронхит. Свистящий кашель достаточно сделать обычного рентгена. Теперь по поводу рентгена. Здесь есть подводные камни. Значит, я часто наблюдаю с практики и всегда пациентов прошу рентген приносить с собой. В идеале, конечно, врач должен смотреть снимок, потому что рентгенолог, он не видит жалоб, он не видит клинической картины, он не слушал легкие, он не смотрел анализов, он не знает, что пациент пил, какие антибиотики пил, не пил, принимал, или препараты от кашля до того, как сделал вот этот рентген. Поэтому рентгенолог не оценивает в комплексе всю картину, которая происходит с этим человеком. Поэтому рентген по-хорошему должен смотреть врач. Значит, какие здесь проблемы я часто вижу на практике своей. Рентгенологи пишут такую фразу в описании, что легочный рисунок усилен за счет бронхососудистого компонента, а внизу заключение. Очаговых и инфильтративных теней не обнаружено. Вот здесь некое противоречие. Дело в том, что то, что было написано выше, легочный рисунок усилен за счет бронхососудистого компонента, это признак бронхита. Что такое бронхососудистый компонент? Это как раз утолщение бронхов и полнокровие сосудов. А еще и лимфоузлы могут увеличены быть. Так вот, за счет полнокровия и уплотнения бронхов эти структуры контурируются лучше. И на рентгене мы видим, что на рентгене усилен легочный рисунок, другими фразами. То есть фактически это признак бронхита. Но этот признак бронхита может быть и при пневмонии, потому что вначале развился бронхит, потом развилась пневмония. И вроде бы как бы диагноз понятен, но внизу, особенно если пациент получает эту выписку, он видит заключение, значит, инфильтративных теней, очаговых там не обнаружено, вроде как будто бы все хорошо. Иногда сами врачи берут описание и говорят, ну, у вас здесь все хорошо. Так вот, что такое инфильтративные и очаговые затемнения? Это пневмония. То есть вверху было описано, что есть бронхит, а внизу не написано. Часто есть опытные рентгенологи, они пишут, что рентген-картина соответствует бронхиту, к примеру. Но таких рентгенологов
немного. Чаще всего пишут, вот как я сказал в начале, что признаков пневмонии не обнаружено, но признаки-то бронхита есть. Тогда надо писать, что признаки бронхита. Какая здесь злая шутка? Дело в том, что и врач, терапевт, к примеру, или пульмонолог, и сам пациент успокаиваются. То есть такое ложное успокоение. Как будто закрыли глаза розовыми очками. У меня все хорошо. Ну, подумаешь, легочный рисунок усилен. Внизу-то написано, что инфильтративных теней нет. Да, рентгенолог написал, что нет пневмонии. Но рентгенолог не написал в заключении, что есть бронхит, который он написал выше в описании. Поэтому для того, чтобы вы ориентировались, я вам расшифровываю, какой вариант описания может быть у вас. И если легочный рисунок усилен за счет бронхососудистого компонента, это признаки бронхита. И если есть инфильтрация, если есть признаки очагового затемнения, это пневмония. А еще есть такой редкий признак перифокальное затемнение. Некоторые рентгенологи даже не подозревают, что они описали бронхопневмонию. То есть, расшифровывают как бронхит. Что такое пери? Пери от латинского около. Фокальное – фокус. Около – фокус. То есть, если мы возьмем бронх, к примеру, вот он бронх, трубочка такая. Это слизистая оболочка, а синим цветом нарисуем внешнюю стенку бронха. Так вот, воспалительный процесс со слизистой оболочки распространился через всю толщу бронха на легочную ткань. То есть он прошел все слои бронха. И этот воспалительный процесс фокусируется, фокусируется около бронха на легочной ткани. То есть это вот эти пузырьки, альвеолы. И мы в этих альвеолах видим, как чехол. Вот представьте, вот рука – это бронх, а вокруг, как чехол, идет уплотнение легочной ткани. Перифокальное затемнение. Честно, нигде еще, ни в каком описании я не читал в строке заключения ниже, что у пациента картина бронхопневмонии. То есть я уже это договариваю, как будто такого диагноза не существует. То есть фактически это бронхит, который перешел через всю толщу бронхов на легочную ткань и вызвал воспаление легочной ткани локально вокруг бронха. Дело в том, что такой а-ля бронхит, по сути это бронхит, осложнившийся легкой пневмонией вокруг бронха, он протекает легко, даже без температуры. Даже соя может быть в норме, и лейкоциты не повышены. Но такой бронхит имеет плохой прогноз, потому что вот это место, оно начинает за счет уплотнения, а любое воспаление – это уплотнение, а после выздоровления, неполного выздоровления, образуется рубцевание в этих местах, то есть фиброз, не рубцевание, фиброз, это место начинает сужаться. То есть бронх, он сужается, образуется такая как бы обструкция, и это рефлекторно подталкивает к обструкции. То есть бронхопневмония может перейти в бронхиальную астму. И опять же, проблема недостаточной диагностики приводит к тому, что не додиагностировали, не долечили, не вылечили, а болезнь закончилась неполным выздоровлением и ушла в бронхиальную астму. Теперь коротко о детях. Очень часто приводят детей с сильнейшим приступообразным ночным кашлем. Приводят с просьбой: доктор, помогите вылечить аденоиды. А ребенок кашляет. Я отвечаю: хорошо, аденоиды мы вылечим. А почему вы про кашель ничего не говорите? Доктор, но мы же кашляем из-за того, что с аденоидов сопли стекают по задней стенке глотки. Я уже объяснил, что такого не бывает. Начинаем обследовать ребенка, делаем рентген, а там пневмония. То есть вот такой кашляющий ребенок, особенно по ночам, особенно приступообразный кашель, и неважно, с мокротой либо без, у такого ребенка с нормальной температурой и, может быть, даже с нормальным показателями крови развилась пневмония. И такая пневмония в 99% случаев закончится бронхиальной астмой. Поэтому очень важно правильно диагностировать эту болезнь. И пару слов про компьютерную томограмму. Почему мы назначаем КТ? Дело в том, что по уровню информативности КТ оно на высоте. Потому что КТ смотрит
легкие послойно. Если на обзорной рентгенограмме бронхи, сосуды, лимфоузлы, сердце могут закрывать какие-то очаги, то есть это, такой, скажем, полуметод, он полуинформативный, то на КТ мы видим все досконально. То есть это очень информативный метод. Да, по уровню лучевой нагрузки он выше, чем обзорная рентгенограмма, но он информативный. Поэтому если у вас есть ночной кашель, если у вас есть приступообразный кашель, то лучше сделать КТ. И если показатели соя, лейкоцитов, нейтрофилов и лимфоцитов изменены, лучше делать компьютерную томограмму. Теперь вы знаете весь алгоритм обследования при кашле, поэтому если вы закашляли и через неделю не выздоровели, не надо бежать в аптеку. Теперь вы знаете, что нужно сделать, обратиться к врачу, пройти некий алгоритм обследования, получить лечение и выздороветь. Берегите себя и будьте здоровы.